все-таки в качестве эпиграфа из путеводителя. На реку Иордан прилетает и бывает множество птиц, в том числе журавли Талдомского района Московской области. Остановка в пути, переполнен вагон. Перелетные птицы готовят ночлег. На пустом пустаке неясный огонь. Я, пожалуй, сойду, и остынет мой след в переулках среди покосившихся исп. Я безмерно устал побеждать в поддавки. Я спускаюсь к воде, и мерещится из-под Талдома птицы летят на ставки. Из-под Талдома, значит, летят журавли. Из-под Талдома, значит, к реке Иордан. На неясный огонь держат курс корабли, и спешат поезда по своим городам, и досадуют на остановки в пути. В расписании нет, угадать не берусь, чтоб название узнать. Я пытаюсь сойти то ли в Новый Израиль, то ли в Древнюю Русь, а вокруг темнота, нищета и покой. Или души людей превращаются в птиц. Безымянный ставок был когда-то рекой, а теперь перекрытый запрудою Стикс. Остывает мой след, остаюсь неудел, и мерцает огонь, и стекло трепещит. Разве это вина, если я захотел научиться у птиц над Родиной жить?